Меня зовут Дмитрий Пехард. Я создам любую NURBS поверхность. В предыдущей серии Поверхность Безье, являющаяся тензорным произведением двух кривых Безье с помощью двух независимых параметров U и V. Третья степень часто используется при сглаживании G1 с двух сторон. Вторая группа халов, с которыми мы сталкиваемся, это халы, формирующие внутренние кривые на поверхности. У хала U внутренней поверхности крайней CV одновременно принадлежат и халам, формирующие ребра поверхности. Есть способы вывести расхождение между двумя поверхностями инструмента. А вы знаете, какое средство исследования кривизны линии чаще всего используется при моделировании мобильных телефонов, автомобилей, яхт и самолетов? Строители пользуются рулеткой, слесари – штангенциркулем, токари и фрезеровщики – микрометром. А каким инструментом пользуются инженеры-криволинейщики? Графиком кривизны. Что такое график кривизны и как им измерять кривые линии? Какую поверхность вашего любимого телефона или доски для серфинга вы бы хотели сами? Такую или такую? Я думаю, выбор очевиден. Или вот пример: была гладкая дверь автомобиля, а стала битая. Первый вариант, очевидно же, лучше. Теперь я расскажу, как работает инструмент измерения гладкости сплайна или поверхности. Здравствуйте! Сегодня мы поговорим о графике кривизны, сплайнов и поверхности. В математике кривизна – это одно из нескольких тесно связанных геометрических понятий. Простыми словами, кривизна – это величина, на которую кривая отклоняется от прямой линии или поверхности, отклоняется от плоскости. Классическим примером кривизны является окружность, кривизна которой равна обратной величине ее радиуса. Чем меньше окружность, тем более резко изгибается кривая и, следовательно, имеет большую кривизну. Кривизна в точке дифференцируемой кривой – это кривизна ее соприкасающейся окружности, то есть окружность, которая наилучшим образом аппроксимирует кривую вблизи этой точки. Кривизна прямой линии равна нулю. В отличие от касательной, которая является векторной величиной, кривизна в точке обычно является скалярной величиной, то есть выражается одним действительным числом. Для поверхностей, которые вложены в евклидово пространство, понятие кривизны более сложно, поскольку оно зависит от выбора направления на поверхность. И это приводит к понятиям максимальной кривизны, минимальной кривизны и средней кривизны. Используя материалы профессора Самуэля Эйленберга из Колумбийского института математики и механики города Нью-Йорк, я подготовил видео, которое собрало в себе основы оценки кривой или поверхности с использованием графиков кривизны. Хороший знак, что вы зашли на мой канал. Часто люди ищут и не могут найти надежного специалиста, который поможет в создании современных NURBS моделей. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые серии, и вы узнаете много нового о 3D моделировании. Будет интересно! Понимание того, как работает график кривизны, это необходимый этап алгоритма при переходе человека от твердотельного моделирования с использованием примитивов к моделированию с использованием кривых. График кривизны нужен, чтобы контролировать отражающие свойства поверхности первого, второго и третьего порядка построения. Если по какой-то причине вы не понимаете, зачем нужны кривые при моделировании мобильных телефонов, автомобилей, мебели, если есть прямые дуги, то вам нужно смотреть мои видео, и вы узнаете много нового. В этом видео я рассмотрел сам график кривизны и параметры, влияющие на его форму. Также я наложил график кривизны на разные типы сплайнов и описал основные моменты. Приятного просмотра! Без графика кривизны невозможно до конца оценить все свойства сплайна. График кривизны в любой точке сплайна рассчитывается как единица, деленная на радиус. Это вычисление графически отображается как гребень графика кривизны вдоль сплайна. Именно изменение этих гребней кривизны вдоль всего сплайна сообщает нам о его форме.
При прямом моделировании смещение управляющих вершин сплайна и холлов влияет на форму кривизны сплайна. Изменю местоположение вершины вдоль оси Y. Такой метод изменения формы сплайна называется прямое моделирование. Так как мы напрямую указываем местоположение точек и холлов в 2D или 3D пространстве. При параметрическом моделировании меняются длины холлов и градус угла между холлами. Также меняется угол между крайними холлами и линией основания. Изменю угол между основанием сплайна и первым холлом. Также изменю длину первого холла. Такой метод изменения формы сплайна называется параметрическое моделирование, так как мы изменяем заранее заданные параметры. Чтобы разобраться в NURBS сплайнах и поверхностях, нужно много времени. Бывает и 10 лет. Хорошо, что вы смотрите мой канал. Значит, вы хотите побыстрее разобраться. И я вам в этом помогаю. Если мы начертим прямую линию и включим отображение графика кривизны, то он не отобразится. У прямой линии нет радиуса, а значит график кривизны будет сливаться с самой линией. График кривизны дуги создается следующим образом. Через любую точку на дуге проводится линия, касательная линия к дуге. Через эту же точку строится перпендикуляр касательной линии во внешнюю сторону загиба кривой. На дуге график кривизны повторяет форму самой дуги, так как радиус дуги одинаков в любой ее точке. Стоит отметить, что дуга всегда планарна по своей природе, так же как и любой сплайн второй степени. Как найти радиус у сплайна? Через любую точку на сплайне проводится линия, касательная к сплайну. Через эту же точку строится перпендикуляр касательной линии в сторону загиба сплайна. Также можно увидеть, как создается радиус в конечной точке сплайна. У равнохального параболовидного сплайна радиусы начальной и конечной точки имеют одинаковую длину. Чем больше сплайн стремится к прямой линии, тем форма графика кривизны ближе к сплайну. Это можно пронаблюдать у основания сплайна. И наоборот, если сплайн сильно выгнут, то гребень кривизны лежит дальше и выше от сплайна. Мы видим, что такой равнохальный сплайн напоминает дугу. Причина этому длина холлов и угол между ними. График кривизны равнохального сплайна по форме построения приближен к дуге. Это тоже обусловлено интерполяцией точек холлов, поэтому его график кривизны почти равноудален от сплайна. Если же этот сплайн будет иметь 7 холлов, то его форма будет иметь разницу от формы дуги, всего в 1 микрон на метр. График кривизны может дать ценную информацию о внешнем виде и о свойстве построения вашего сплайна.
С опытом вы научитесь анализировать график кривизны, понимать возможные варианты формы построения графиков при изменении параметров холов. Если сплайн сильно выгнут во внешнюю сторону, длина радиуса сплайна меньше. А чем сплайн больше похож на прямую линию, тем радиус больше. На графике кривизны сплайна наблюдаем обратное действие. Также можно заметить ярко выраженное ускорение и плавное замедление графика кривизны. Плавно ускоряющийся график кривизны сплайна определен параметрами холов длиной и углом между ними. На инфлекционном сплайне при помощи радиуса можно определить точную точку перегиба или инфлекции и максимального радиуса. На графике кривизны точка перегиба показывает место, где кривизна графика меняет направление. Если все точки сплайна лежат в одной плоскости, то сплайн планарный. Непланарный сплайн — это сплайн, у которого хотя бы одна точка из его холов не принадлежит одной плоскости. Еще немного стоит поучиться, и вы, как и я, будете видеть НУРБ с поверхности и поверхности Безье во множестве окружающих вас вещей. Во всех CAD-программах есть настройка графика кривизны. В них можно изменять частоту отображения перпендикулярных линий к сплайну в большую и в меньшую сторону. Также можно увеличить или уменьшить масштаб отображения гребня кривизны. При увеличении масштаба графика проще разглядеть мелкие детали. В планарности сплайна можно убедиться при смене типа отображения на видовом экране. Потому что сплайн всегда планарен, если смотреть на него только с одного вида. Это не единственный метод проверки принадлежности всех точек сплайна одной плоскости. Также полезна проверка координат точек холов, что наиболее точно отображает местоположение точек в плоскости. Сделать сплайн непланарным просто. Достаточно переместить одну точку сплайна из плоскости, на которой находится сплайн. Дуги и сплайны второй степени всегда планарны по своим математическим и геометрическим свойствам. Сплайны большей размерности могут быть как планарными, так и непланарными. Оценка планарности кривых очень важна. Ведь планарный сплайн является частным случаем 2D сплайнов, в более общем случае множество 3D сплайнов. Если сопоставить точки холов в одном из видов, то может создаться впечатление, что формы двух сплайнов одинаковы. И даже графики кривизны будут похожи. Это в корне неверное представление, и графики будут отличаться. При работе с непланарными сплайнами надо учитывать другие параметры сглаживания и соединения кривых и поверхностей. Например, количество точек соединения при G2, G3 сглаживания. И влияние различных свойств 3D-филлета на соединение непланарных сплайнов. Чем дальше будут находиться точки непланарного сплайна относительно планарного сплайна, тем больше будут отличия в графике кривизны.
следующей серии. В 3D-моделировании анализ поверхности имеет решающее значение. Патч-поверхности определяются как поверхности, созданные с использованием одной или нескольких кривых. Они позволяют представлять более сложные поверхности в серии относительно простых наборов уравнений. Инженеры применяют набор инструментов анализаторов. На зебре видно абсолютно единый узор с плавным переходом полос. Место стыка незаметно. Я думаю, вы со мной согласитесь, что это один из лучших способов оценки поверхности. Я создал этот канал, чтобы создавать сложные 3D-модели для компаний и предпринимателей, и инженеров, или обучающихся людей. Испытывайте трудности в 3D-моделировании проекта. Обращайтесь по указанным контактам, и я постараюсь вам помочь.